Он считался одним из самых влиятельных людей страны. Миллионы на счетах, недвижимость по всему побережью, бизнес-империя, выросшая из нуля. Но все это давно перестало иметь значение для Майкла Харрисона. Уже 15 лет он жил с одной и той же пустотой, с утратой дочери, исчезнувшей еще младенцем. Официально ее признали погибшей, расследование закрыли, признали безнадежным. Майкл не принял этого никогда. Единственным напоминанием о ребенке была половинка старинного медальона, которую он носил у сердца с того дня, как девочку украли. Осенним днем в центре Чикаго Майкл без цели шел по площади, погруженный в привычную тяжесть воспоминаний. Его внимание привлек худой подросток в поношенной одежде, торговавший мелочами ради еды. Он почти прошел мимо, но взгляд зацепился за предмет на шее девочки. На простом шнурке висела вторая половина того самого медальона, с теми же следами времени и тем же едва заметным сколом. В этот момент прошлое и настоящее столкнулись, лишив его опоры под ногами. Так началось открытие правды. Девочка, носившая имя Эмма, выросла в бедных районах города, не зная своего происхождения. Ее младенцем оставили у женщины, приютившей брошенных детей, и единственной вещью, переданной вместе с ней, был медальон. Совпадения оказались слишком точными, чтобы быть случайными. Позже анализ ДНК подтвердил то, что Майкл понял сразу. Перед ним была его дочь. Расследование, начатое заново, вскрыло давнюю месть. Похищение оказалось не преступлением ради денег, а попыткой разрушить жизнь человека, лишив его самого дорогого. Виновный был найден и осужден, но это уже не имело прежнего значения. Прошлое не вернуть, но будущее все еще можно было построить. Эмма переехала к отцу, привыкая к новой жизни и к имени, которое принадлежало ей по рождению – Эмили Харрисон. Между ними медленно возникала связь, потерянная на долгие годы. Дом, когда-то наполненный тишиной, снова стал живым, а медальон, разделенный много лет назад, наконец обрел целостность, выполнив свое предназначение. Эта история не о богатстве и не о совпадениях. Она о том, что любовь, даже прерванная временем и расстоянием, иногда все же находит дорогу обратно.